Я бы хотела сейчас поговорить на тему неврологический осмотр. Всеми любимая процедура – это тогда, когда невропатолог стучит молоточком по коленкам. Пациентам многим это нравится, и они даже сами спрашивают, а будете ли вы стучать по коленкам? Для чего такая, скажем, комическая процедура проводится? Тогда, когда мы стучим молоточком по коленкам, мы определяем степень рефлекса, коленного рефлекса. И по ответной реакции сухожилия мы можем судить о иннервации этого сухожилия, которое осуществляется путем передачи импульса от спинного мозга. Проблемы заболевания спинного мозга могут менять состояние ответной реакции рефлекса. Тогда, когда мы просим человека с закрытыми глазами попасть пальцем в собственный кончик носа. Эта проба, она помогает нам оценить состояние вестибулярного аппарата пациента. При нормальной работе вестибулярного центра в позе Ромберга человек должен стоять устойчиво и четко с закрытыми глазами может попасть кончиком собственного пальца в кончик собственного носа.